І ще раз добрий вечір, наші телеглядачі, радіослухачі і глядачі ютуб каналу. Ми в прямому ефірі з передачею Будьте здорові, поради сімейного лікаря. І зі мною в суді Дар'я Володимирівна Голобурда, сімейний лікар, яка готова відповісти на ваше запитання. Нагадую вам 0800 33 56 71. Але сьогодні ми по такій скороченій програмі будемо, не будемо довго затримувати вашу увагу. І в попередньому нашому прямому ефірі Микола Дмитрович Катеринчук розповів, як перехворів він. Цим вірусом COVID-19. Ну а я чула буквально вчора чи сьогодні, що нові протоколи лікування ковіда. так, ліків від нього нема. Але лікарям пропонують. каждый раз новые протоколы. Вот давай, будь ласка, про это. Да, добрый вечер. Что хочется сказать? Да, поменялись немножко протоколы лечения и добавили такой препарат азитромицин. Азитромицин может быть разные препараты: это изиомецин, и сумомед, это антибиотики. В принципе, мы в прошлую передачу говорили о том, что это не этиологическое лечение, это не действие на сам вирус. Это все-таки больше профилактика пневмонии, что так как она быстро развивается у человека и как-то приостановить этот процесс, назначается этот препарат. Азитромицин в дозировке по 500 миллиграмм первый день, а потом по 250 миллиграмм еще назначается 4 дня. То есть, если человек только заболел, то его уже принимают с первого дня. В прошлую передачу я говорила о том, что в принципе это неэффективно, это даже какой-то вред. Но в данном случае для вот этой вот хотя бы какой-то профилактики, это осложнение этого. Но обовязково чотири 5 днів так не переривати <поцес> антибіотик, который очень довго виводиться з організму. Он виводиться ще потом три дня із організму. Тому мінімум этот біотік п'ється три дня. Потім он три дня в організмі чоловіка. В общем, виходить шість днів. Тут даже розбивається на чотири дня. Минулої середи ми почали <поцес> говорити про ГРВІ. І зараз захворювання саме на гервий дуже багато, такі легкі, якіся насморк нежить, і біль в горлі з'являється. Чому вона виникає? Боль в горле возникает тоже на воспалительный, воспалительный процесс в организме. Как мы говорили, у нас в слизистой есть местный иммунитет. И когда проникает к нам какой-то вирус, то у нас место начинает работать иммунитет. Входными воротами инфекции являются, мы говорили, это верхние дыхательные пути, в частности, ротоглотка, носоглотка, горло. Да? И клетки начинают бороться. Местно подходят клетки иммунной системы. Это лимфоциты, макрофаги, которые выделяют биологически активные вещества. Это называется цитокины. На поверхности слизистой также у нас есть рецепторы боли, ноциорецепторы, которые воспринимают эти биологически активные вещества и передают через спиной мозг. В коре нашего головного мозга через ретикулярную формацию, э, таламический есть путь, лимбическую систему пере, э, дают нам сигнал о том, опять же, это опасность и с ней нужно бороться. Соответственно, у человека возникают вот эти болевые ощущения, то есть это следствие воспаления следствие воспаления. А препараты можешь назвать, какими можно снять эту боль? Да, ну в первую очередь я хочу сказать о том, что если э, только начался боль, э, началась боль в горле, то сразу не нужно полоскать горло, потому что у нас, как мы говорили, на слизистой э, есть ресничатый эпителий. Если мы начинаем э, обильно полоскать горло, то мы вымываем эти реснички и наоборот усугубляем себе опять же эту situação Сушить. Да, мы, пересыхает наша слизистая, и она больше травмируется, и больше будет все-таки раздражение и боль, вот это будет. Да? Поэтому лучше использовать либо какие-то даже эфирные масла, мы тоже про них вспоминали. Это хиноцея, э, очень хорошо чайное дерево, можно закапывать через нос, по несколько капель, несколько раз в день себе. И мы наоборот будем увлажнять свою слизистую, и будет от этого эффект. Если уже присоединяется бактериальная инфекция, и мы уже видим, каждый, в принципе, может заглянуть себе в рот и увидеть какие-то налеты, например, белые, то это уже говорит о присоединении бактериальной инфекции, это бета гемолитический например, стрептококи, да, тогда уже есть эффект для того, чтобы эту инфекцию вымыть. Но это, как правило, не появляется в первый день. Поэтому лучше первое использовать, как я сказала, эфирные масла. Дальше можно использовать препараты, которые местно только воздействуют, снимают эту боль. Это, например, есть Strepsils Intensive, такой препарат. То есть кроме противовоспалительного действия у него есть еще и э, он снимает местно, но только местно боль. То есть он системно на организм никак у человека не воздействует. Ну, а если говорить про такие домашние ликувания, я помню, что очень горячего не можно. Да, нельзя. Отсажають. Конечно, раздражать лишний раз э, слизистую ни в коем случае нельзя. Это касается горячего, острой пищи. Э, также, если брать какие-то спреи в горло, то всегда смотреть, чтобы там не было э, состава спиртового, не было этилового спирта, потому что он тоже будет раздражать. То есть, ну, можно взять, например, МЕС, на Мирамистин есть такой спрей, он имеет очень много хороших в составе элементов противовоспалительных он будет как бы местно давать но не разжиждать раздражать горло а просто лечить местно от вирусов и бактериальных инфекций Ну тепер у мене таке запитання ми зараз ми вже десь хвилин 12 говоримо можемо завершити Нашу сьогоднішню передачу, вона така коротенька, тому що не була зерна терапія, мабуть, треба час для того, щоб да, це, це великий об'єм інформації. І ми минулого разу не встигли поговорити про кашель. Mm -hmm. ну, я думаю, що залишимо це на наступну середу. середу. А сьогодні будемо прощатися, так? І я вже. Нагадувала неодноразово вам, шановні, давайте будемо дотримуватись карантинних вимог, тобто носіння маски, миття рук і соціальна дистанція. Це перш за все. Давайте будемо берегти себе, своє здоров'я, здоров'я своїх близьких, рідних, людей, які нас оточують, оточують і тоді. Я впевнена, що все буде добре, так? Будьте здоровы!